Европа. И э, я хочу сказать, что не, не зря джамала победила. Понимаете, Европа нас ждет, Европа в нас верит, а мы верим в те европейские ценности, которые сделали ее процветающим обществом. И вот сегодня мы пришли требовать, не просить, требовать верховенства права, потому что давным-давно в Конституцию Украины был заложен этот демократический европейский принцип. Право едино для всех, не двойным стандартом. И коль наши политики уже успели растрезвонить на всех углах, что Киев готов встречать Евровидение, что туристы даже не заметят отличий, находясь в Киеве, настолько европейский этот город. Давайте доказывать это общими усилиями. Пусть полиция доказывает это, проводя объективное, независимое, непредвзятое расследование в отношении лиц в масках, нападавших на беззащитных мирных жителей, вышедших на акцию, которая, право на которую даровано нам нормами международного права, той самой Европой. Пускай суды принимают правильные объективные решения. А не надо этих голословных популистских заявлений. Если они думают, что через год они поводят как баранов, извините, туристов по центру города, и у них сложится на этом основании впечатление, что это Европа, то это просто глупо. Мы, жители Поздняков, сделаем так, чтобы туристы еще, например, приехали в Дарницкий район и посмотрели, какая здесь Европа. Я не знаю, кто-нибудь видел что-либо подобное. Это не Европа, это Азиатчина, то, что сейчас в Дарницком районе застройка. Это Китай, Индия. Это Китай, Индия. Так что не надо дурить людей. Дураков здесь нет, слава Богу. Люди с мозгами выступили на защиту своих экологических прав и они их защитят, потому что если раньше мы ходили в прокуратуру у нас, у нас было 7 человек я об этом всем говорю государственным служащим что теперь, например, вот МВД вышло 100 человек я говорю на личном заместителю мэра господина Спасибо, что те методы общения с громадой, которые выработаны на озеро Хачином за три месяца, они не работают. Не будет их дело то, что здесь однозначно нужно искать компромисс. Я уже сейчас могу сказать, что люди, жители сказали, что они будут до конца отстаивать свое право на эту зеленую зону. Они будут требовать нормальной инфраструктуры. Поэтому мы просим сегодня суд вынести законное решение. А суд э, однозначно должен увидеть здесь многочисленные факты нарушение закона. Здесь э, имело место на озере Качином просто э, совершение ряда преступлений, поэтому арест э, этого участка, ну, земельный участок неправильно говорить, потому что земельный участок там хочет застройщик. Это водный объект, так вот на арест, на какие-либо действия до проведения полного расследования по этой проблеме. Если суд сегодня не выносит такое решение, есть все основания говорить международному сообществу, что у нас нет справедливого суда. И пусть туристы 10 раз задумаются, нужно ли им ехать в город, где произвол, где не работают суды, где полиция, пособники, тетушек и наоборот. И где турист может просто получить невзначай камнем по голове, который будет лететь с очередного конфликта по незаконной застройке? Нужно ли им это все? Поэтому э, призываю всех начать уже сегодня готовиться к Евровидению и начать не с пятой точки, а начать с головы, а именно с наших судов и вынесения законных решений. Потому что у нас есть, э, слава Богу, заступники, наши международные друзья. И мы сделаем все, чтобы дать максимальное разглашение, максимальную огласку тому беззаконию, которое тут происходит. И пусть власть, которая надеется собрать барыши от потока туристов на Евровидение, Задумается, давайте, давите уток. Одной больше, другой меньше. Давите. Пусть задумается, удастся ли ей создать нормальный, нормальную рекламу для того, чтобы туристы европейские повезли сюда свои деньги. Вас не интересуют человеческие жизни. Вас не интересует человеческое достоинство. Вас не интересует здоровье матерей, которые являются цветом нации, которые остались в этой стране и добрались смелости растить своих здесь детей. Вам плевать, что именно эти люди обеспечивают ваше, в том числе, благополучие. Именно их руки, именно их мозги создают тот валовый продукт, на котором вы все кормитесь. Поэтому, возвращаясь к теме Евровидения... Мы будем максимально э, освещать все незаконные действия. И, зная, как вы, наши оппоненты, любите деньги, мы прекрасно понимаем, что только это может вас заставить передумать. Так вот садитесь и считайте, что вам выгоднее построить эту многоэтажку на крови людской и понести мощнейшие международные репутационные риски и финансовые последствия оттока туристов, которые просто не поедут в город, который только номинально европейский, а фактически он бандитский, он варварский. Либо все-таки вы сделаете зеленую зону, за год мы ее все вместе благоустроим и будем сюда возить туристов. Кроме того, здесь большое количество сдается квартир. Будем их здесь размещать, у них будет возможность ходить в наш парк и будем вместе выбираться из этого дерьма, в котором мы все оказались, потихоньку выстраивая правовое государство, и перестаньте уже наполнять свои карманы. Хватит, вы уже нажрались, уже хватит на сто лет вперед. Офшоры, если открыть Панама Пейпер, стыдобище, пестрит фамилиями, знакомыми до да боли. Да вы ж там главные в этих офшорах, засели там, как мухи навозные. Никто вас этого уже не отберет. Вы так, вы так спрятались, спрятали свои барыши. Так идите их и драйте, едьте там в Гватемалу, на Бурабора, куда хотите, валите из нашей страны. Мы хотим жить в своей стране. Мы хотим управлять своей страной. Мы хотим относиться друг к другу по-человечески. Мы хотим быть добрыми, а не так, как вы постоянно сеете смуту, розброс отталкиваете лбами простых жителей, людей, которые прошли войну. Вы знаете, как им тяжело. Вы, сволочи, не создаете реабилитационных программ для них. Оставляете их на один, один на один со своим поствоенным синдромом и сталкиваете лбами с мирными жителями, вы сталкиваете лбами этих тетушек, которые бездари, которым жрать что-то надо, поэтому они кормятся на этих незаконных стройках. Вы все это сваливаете в мини-гражданские войны, потому что вам не интересно, чтобы люди объединялись. Вам не интересно, чтобы они выступили единым, многомиллионным кулаком против вас, кучки подонков в количестве тысячи человек. Но мы объединимся и будем в своей стране жить, будем здесь растить своих детей, будем отмечать праздники, будем учить друг друга доброте и взаимовыручки, будем показательным европейским обществом. Хотите вы этого или нет?